Для начала я хотела бы поблагодарить и поприветствовать гостей, которые сюда пришли. Мне очень приятно. Спасибо вам за вашу поддержку. Это правда очень здорово, очень вдохновляет. Наверное, пару слов надо сказать о названии, почему именно простые вещи, вот откуда пошло, ну, как бы взялось это название, у меня созрело. Я очень люблю книги и очень люблю шоколад. И вот у меня есть книга, которая так и называется «Про шоколад». Это сборник рецептов всяческих вкусностей, которые можно сделать из шоколада. И там к каждому рецепту идет такая как бы, маленькая история от редакции. И вот одна из них начиналась так. Сидели мы как-то в нашем любимом заведении с прекрасным названием «Простые вещи». И думали, что такого заказать в кофе. И я прочла вот это первое предложение и подумала, надо же, как здорово, вот это название. И ведь действительно, как-то так не затеяли вам вместе с тем очень емко, потому что это же не обязательно должно ограничиться вещами в смысле предметов. Это может быть улыбка или порыв свежего ветра. Это все так просто, но тем не менее это так здорово. И у меня как-то понемножку начало складываться вот, на подбираться и, и, и работой, хотя я не работала вот так именно направленно. Я делала то, что мне хочется. Вот к чему, к чему стремилась на тот момент <laughs> мое что-то внутреннее такое. Нас окружает очень много простых вещей. Они нам служат, они нас радуют, или мы их иногда не замечаем совершенно, пока каким-нибудь волшебным образом, там солнечный луч не осветит их, и ты увидишь, боже, как это красиво, почему я никогда этого не видела. Простые вещи: посидеть с другом в кафе с летним приятным солнечным днем, или можно выпить чашечку кофе с пряностями, а можно кинести домой в букетик лаванды или встретить закат на крыше. Ну действительно, простые вещи, они вроде бы так не затели, но тем не менее они могут нас сделать немножко счастливой, просто надо дать им шанс. Из них, из стоит?